Заслуховування стану досудового розслідування у кримінальних провадженнях, які спочинили такий суспільний резонанс, як то кажуть, у цьому регіоні. Стану досудового розслідування, перш за все, буде оцінку надано громадськістю. В подальшому, ну з нашого боку, ми будемо намагатися вживати всіх необхідних заходів, щоб Ця справа дійшла до суду, ви ніби були покарані. У справі е поспішено інтересних пошкоджень по Лібовчуку я пропоную заслухати процесуального керівника е Шубчик Сергій Сергійович, ласка, пройдіть до трибуни. Е Чому? Е ну, щоб було розуміння, по яких критеріях складено список справ, які сьогодні заслуховуються. Нас навітьмося до Єдиного адресу за фактом пошкодження по Любовчуку, саме Миколаєвичу що відбулося 23.07.2015 року, о 22 годині хвилин на території поблизу житлового комплексу Ріштаун, за адресою вулиця Пушінська, б місто Бучаківський. Впередного місця події, в подальшому знову появи та фіксації можливих наявних камерних безпостереження на території вказаного житлового комплексу. Крім того, за участю Бобчука, Олександра Миколаївича, передано слідчий інструмент працював до провадження, поділ якого останній відтворив безписання обставини. Від того, запитуємо дуже нового створення, яка також надала покази стриму до обставин до цих ушкоджень, відомих її обставин. Проведено побудинковий обхід, поквартирний обхід житлового будинку в самому житловому комплексі де допитано близько 15 чоловік, які, які проживають або перебували поряд в житловому будинку. На час необхідно ще виконати раз свіжі дії, серед яких є необхідність проведення допитів працівників товариства, на яке вказує Миколаєвич, який осіб, які можуть бути початні до чинних іменко порушення. Того, планується допитати також. Усить на так, так само само сам на На данный час суд Сергей Сергеевич значит, занялся этим вопросом очень тщательно и серьезно. Вот я, кстати, был крайне удивлен, что он работал даже в неурочное время. это приезжал в 10 часов вечера, вот в 11 часов вечера. Но поскольку уже в это время это прошло достаточно долго, есть неточности вот, которых я хочу сейчас озвучить. И, э, э, это претензии э, и как бы вот мы, как бы это подозрение были не к э, голове ну, обучения, И э, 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 у нас камер видео, на видеонаблюдения тогда еще не было. Это мы как раз были накануне установки этих камер. Вот поэтому увидеть что-то из записей было невозможно. И я еще раз повторяю, что э, вот, относительно суд медэкспертизы я потерял сознание. Вот. Это было вот, самым, э, я считаю, серьезным... страху мозгу поставили. О, да, и значит, именно то, что я, а вот потерял сознание, вот с первого удара значит, говорилось о том, я подчеркивал везде это, что этим делом занимались профессионалы, которые умеют это делать. Это первое. Второе. Относительно, мы ну, это подозреваем, я дал фото тех людей, которые накануне приходили на Ричтаун, и захватывали незаконным образом. Ну, уже если не захватывали, тоже уже незаконным образом. Захватывали под, подвальное под помещение, не предоставляя никаких устанавливающих документаций документации. Наконец, вот, получили эти документы. Лица известны. Это не те люди, которые э, скрываются где-то. Это сотрудники э, инвеста. Звонят ему по телефону и делают ему непрозрачные намеки на то, что если он будет продолжать в том же духе, он ну, как бы сильно пожалеет. Он об этом написал заявление в милицию 29 апреля. Никакой реакции на это не было. И уже после того, как побили Александра Николаевича, было еще одно уголовное дело, которое мы просили объединить. И почему-то наше клопотание не было... Ну, учтено. Мы просили объединить два уголовных дела по захвату подвальных помещений, в котором участвовали непосредственно менеджеры БРИ, Будрегион Инвеста, и непосредственно те тетушки, которые потом участвовали и в побитии Мельничука, и во всех этих событиях в Ирпине. Скажите, что эти тетушки делали в Буче с менеджерами БРИ? Почему они вскрывали помещение, на котором у них не было никаких документов? И физически удерживали там Александра Николаевича. Во втором уголовном деле все это есть. С фотографиями, с показаниями свидетелей, со скрытыми дверями. И мы эту причинно-следственную связь видим. А следствие почему-то рассматривает этот момент отдельно. Была предварительная угроза, потом был, было побитие, а потом был захват помещения раз, захват помещения два. 17 по -моему, июля и еще какого-то там июля. То есть между этими событиями ему дали по голове. И было сотрясение мозга, его не просто бровь разбили, а сотрясение мозга